понять очень четкую вещь. Я адвокат дьявола в данном случае. Полтора миллиона российской армии смелит украинские вооруженные силы в течение полугода в ноль. Ничего не останется. Не будет героической обороны Киева, то надо будет просто зайти именно с той парадной формой, с которой что когда-то заходили. Почему Путин этого не делает? Ну, потому что, во-первых... Он, он же, не... подождите, я же, я же украинец, я забыл вам сказать. У меня со всех сторон, со всех утюгов несется, в телефон смотреть невозможно. он хочет, он хочет захупить и всю Украину, и знущитый, знущитый украинский народ. Почему он этого не делает? Он может это сделать. Вот так, одной левой. Кристина, блядь, у меня 33 боевых выхода, блядь, в этот самый. Куда? За линию фронта, блядь. Он наносит стратегическое поражение Западу под пороговыми действиями или пороговыми действиями. Это даже не война, на самом деле по большому счету. Уж воевать не начинали россияне еще по-настоящему. Это все одной левой. А теперь смотрите, за этим стоит вторая недвумысленная история. А давайте представим, говори, посылается сигнал на Запад, что вот, ну как бы не только наших полтора миллиона, но и полтора миллиона китайских. А потом, если так дальше пойдет, и вы будете Индию так обижать, ну, еще 500 тысяч индейских. И что вы будете делать, друзья мои, белые господа, которые решили, что они главные разводящие, а индейцы должны убивать друг друга? Когда там Париж будет взят? Зачем его брать-то? Ну, условно. Когда Потом на... Париж скоро возьмут ну, исламисты без всяких как... этих вот. самых китайцев? Вот когда вас там на место всех поставят? За сколько? В кратчайшие Извините, сроки? Китайцы еще его освобождать будут. С так русских. вот об этом же и речь. Дуген недавно написал, что мы когда зайдем в Лондон и Париж, мы перестреляем все эти груминговые банды да, и принесем счастье трудовому английскому и французскому народу. Вот к этому-то все идет, если захотят. А может и не захотят? Поэтому зараза я ніколи не думав, що я произнесу цю фразу. Господи, прости. путін всіх переіграв. Технологія LVA може аналізувати людський голос з мікрофону, телефону або будь-якого іншого аудіоносія або простого аудіофайлу. Технологія дозволяє виявляти людські емоції та показувати місця з високим ризиком обману. Мы отримали цю технологію від компанії Voice Analysis Solutions, офіційного представника розробників LVA в Україні. Тож мы вам показуємо результати верифікованого LVA-дослідження.